Газ без него. Что? Дядя Петя, ты дурак? Украине российский газ не нужен. Украине нужен противогаз. Что? Протегаз. Что? Противогаз. Протегаз. Противогаз. Протегаз. -про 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 Протегаз. Доки не будет. Подписью. пока не будет док -пи. док и соглашения, говорить про какие-либо решения газового вопроса Питвасу. рано. Причем, зная россиян, можно подписать, заплатить и не получить газ. Но ну, я же знаю эти российские штучки. Арсений Яценюк любит поговорить, но это может выйти ему боком. Мы будем встречаться с российским «Газпромом» в Стокгольме Украина настаивает, что цена российского газа должна составить 268 долларов за тысячу кубометров. Об этом заявил сегодня в эфире Радио Свобода заместитель министра энергетики и угольной промышленности страны Вадим Улида. 300 долларов за тысячу кубичных метров газу. Высокий сезон, это це сезон. Цена на газ 385 долларов. Это означает, что в последнем квартале этого года цена будет 378. Как Россия, ЕС и Украина подписали все необходимые документы для возобновления поставок газа на Украину. И заходи! Если что!